как вам вообще работать с Blizzard? То есть точно так же, как и с другими студиями? Blizzard очень хорошо работают в том смысле, что они очень серьезные. То есть Ага. бывает, что вот какую-то игрушку там, допустим, озвучание идет, и заказчики, ну, вообще как-то там не особо принимают в этом участие. Близзарды очень ответственно, очень серьезно к этому подходят. Они часто по скайпу наблюдают, как идет запись, и какие-то там могут комментарии по ходу давать, просить что-то перезаписать или вложить другую интонацию. Там. Потому что все-таки, я же говорю, в момент, когда идет запись, я, например, иногда не очень понимаю, что в этом месте происходит по сюжету. То есть, ну, там сидит режиссер, который в курсе, но я сам... Идет фраза просто, и идет звуковая волна. И мне надо этой фразой попасть в волну. Но по обстоятельствам я не понимаю, а что там в этом месте? Его убивают, или он убивает, или он бежит, или что? То есть, или... Ну, то есть, как бы, вот они очень активно в этом принимают участие, и как бы поэтому с ними хорошо работать. Интересно. То есть, они очень такие, ну, как бы ответственные ребята. Расскажите поподробнее про работу над озвучкой игр Blizzard. Насколько представители Blizzard контролируют, следят, помогают в процессе озвучки. Евгений, Blizzard'ы очень здорово контролируют, прям очень мощно, очень следят, и озвучка они так прямо рулят. С Blizzard'ами они всегда там на скайпе прямо слушают, и здесь режиссер в студии, еще они очень часто через скайп контролируют. Бывает, что они присылают сюда представителей, и приезжают представители, и смотрят прямо Blizzard. Молодцы в этом смысле, у них прямо рука на пульсе. Поэтому, может быть, из-за того, что они так вот тщательно все контролируют, столько вкладывают туда сил, может быть, поэтому у них такие яркие игры. Там и Warcraft, и Overwatch, и все, что мы знаем там. Близзардовская, может быть, поэтому это такие мощные. Они в этом смысле молодцы. Здравствуйте, Петр. Хотелось бы узнать о вашей работе с Blizzard и чем вообще отличается работа с данной компанией от других. Blizzard'ы очень вдумчивые, присылают много материалов, требуют с переводчиков, слава богу, несут потратить денег на вызов актера, если он не досказал 3 слова, и нет такого, что давайте запишем этим, он и так сидит. Нет, говорит Blizzard, заплатите ему за работу, пускай приедет, скажет эти 3 слова. Вот в чем отличие.